Роджерсии. Ты, как дочечка матушки природы, скажи нам какую-нибудь мудрость, потому что ты ее мудрость слышишь часто больше, чем мы люди в своей суете. И она нам говорит, что я бы хотела посоветовать людям обращать внимание не только на все самое яркое. Вот у меня, например, цветы, они весь сезон яркие, привлекающие, но насколько у меня красивые листья. И люди часто, гоняясь за чем-то самым ярким, самым дорогим, самым популярным, забывают, что очень много красоты, радости, счастья есть вокруг вас. Просто она уже есть рядом с вами. Оглянитесь, и вы увидите. Вот такая прекрасная мудрость. Ну, а мы будем это осознавать и над этим подумаем.